Здравствуйте, друзья. Воздуха набрали. Поехали. У нас производительность выросла на 40%. Значит, объемы выпускаемой продукции у нас по сравнению к 2022 году выросли в 3 раза. Вот они. Вот они, столы родненькие. Сам Королев свои первые ракеты в шабашке на таких столах чертил. Кстати, при точно таком освещении. В 2024 году мы планируем увеличить еще мощность по сравнению к 2023. Я в данном случае спрашиваю про производителей с учетом появления новых станков. Новые станки привезут. На колесиках. Из предыдущего павильона. Производительность у нас выросла в 2 раза. В 2 раза. В 2 раза. Каждого рабочего. Подустал. Подустал актер. Одну и ту же роль играть столько лет. Никакого энтузиазма. Выручные части, где непосредственно клепаются гайки. Вот это я понимаю современное производство. На этих станках точили детали для ракеты Р-7. Той самой, которую рисовал Королев. На столе, который был в начале видеоролика. Но все необходимое имеется, заделы необходимые сделаны, поэтому сомнений нет. Короче, все необходимое имеется. Сомнений никаких нет. Все идет строго по плану. Путинские менты зарабатывают. Будьте осторожны. Стоит, ждет инспектора и опять зарабатывает деньги. И так второй день. Подъезжал. Так, ну че? Да, смотри, начинает. Он идет, нажимает стрелку, переходит дорогу, тут машина едет на желтый, этот уезжает его и ловит. Это уже за час третий раз. Ну, вчера рожали, сидели. Нажал, Ну так ты выложил это? этот готов, так я вот я что делаю. Так, заморгал. Опа, поехал тоже. крестный, поехал. Джейпи, все, Вот. все, поехал за джипом. Нажимает кнопку, Все нахуй сейчас поехали. поедет патруль. Хлоп. Оп, Ага, этот вот проскочил. хлоп. Он помчался за этой Второй день уже. так. хуйней. Второй день подряд. По 3 раза в час. Вот это я понимаю стабильность. Освободители вернулись домой. Целый самолет. Повоевали. Вот приземлился самолет «Руслан». Мы забираем солдатиков погибших. Все наши пацаны с Якутска. 26 человек. Вот 2 машины загрузили Толика, меня загрузили. 16 человек мы забрали уже. А где губернатор? Где камеры? Где журналисты? А, ну да, по телевизору же такое не покажут. По телевизору скажут, потерь у нас нет. И остальных грузят 9 человек в КамАЗ. Находимся мы аэропорт Нерингри. Сейчас повезем на железную дорогу на распределение уже всех пацанов в лифт-вагоны. Все контрактники пацаны, все молодые. Вот последних загрузили. Все, мы выезжаем. Извините, что плохая съемка. Руки замерзли очень. Вот так втихаря ночью вывозят на КамАЗах, чтобы никто не увидел. А дочь Путина говорит, самое ценное для нас – это человеческие жизни. Имея в виду, что российское общество с нашими жизненными устоями, с нашей культурой, с нашей религиями, я бы сказала, все-таки не столь экономикоцентричное общество. Да? Мы в большей степени человекоцентричное общество. Целый самолет мобилизованных привезли за один вечер. Человекоцентричное общество. И для нас высшей ценностью все-таки является ценность человеческой жизни. И каждый прожитый день жизни, даже если он для экономики может быть не столь, извините такое слово, выгоден, да, не столь значим, в духовных ценностях для нас это более значимый, мне кажется, эффект. Да, КамАЗами вот так вот вывозят. Духовнее некуда. Как красиво свистит.
Вся в папу. Друзья, в том числе благодаря интернет-магазину Гордон Shop мы уже закупили для фронта около 100 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые уже крушат и громят русских фашистов. Интернет-магазин Гордон Shop – это все связанное со мной. И мои книжки, и конфеты «Птичье молоко Гордон в шоколаде», и носки, и зефир Гордон, и черный шоколад, и вот такие кружки, и вот такие шарфики «Береги кадык», и даже вот такие подушки. Много чего, что связано со мной. Приходите в Гордон Shop, покупайте мой мерч и приближайте победу Украины. Борис Надеждин. Единственный кандидат на выборы, который вслух сказал, что надо заканчивать эту войну. А вот сама эта история с СВО, то, что происходит у России с Украиной, это фатальная ошибка Путина. То есть это ужасное совершенно решение, которое имеет, к сожалению, огромные последствия для миллионов людей и для истории страны, увы. И я в своей программе президентской, естественно, говорю, что одна из моих главных задач – закончить СВО и вернуть всех домой. Все правильно говорит. Только это не ошибка. Это военное преступление. Великобритания подписала соглашение с Украиной о военной поддержке сроком на 10 лет. Короче, из-за кого в России будут лопаться трубы в ближайшие 10 лет, никто особо даже уже не скрывает. Якутск. Один из центров мировой добычи алмазов. Вот так. Весь двор уже затопило. В подъезд не зайти никак. Приплыли. Генерал НАТО Марк Милли отдает приказ уничтожать котельные в Подмосковье. Курганская область. Люди топят угольной пылью и отходами от зерна. Вот так в Целином районе топят кочегарки отходами, зерноотходами. Перегнившими зерноотходами. Позорище. Позор, Курганская область. Зерноотходы. Котел. Посмотри. И уголь, смотри, какой. Сними, какой уголь. Марина, смотри. Уголь, один порошок. Вниз. А сверху зерноотходы перегоревшие. Силос, блин. Вон. Перегной. Перегной. Фу, воняет, блин. Вонище. Позорище. Вот. Муниципальное учреждение, библиотека. А самое интересное, кочегарит круглые сутки, зарплата 21 тысяча, блин. Один всю зиму топит, и день, и ночь, блин. Ужас, ужас, ужас. Да разве это ужас? Ужас он вот. Привет, пацаны. Показать, как бедные в Америке живут. Вот, смотрите. Сниму короткое видео. Это Трамп Вилледж. Трамп построил для бедных, малоимущих, так скажем. Это мне так объяснили. Вон белка бегает. И дворик ихний. Ну, в общем, вот так вот бедные в Америке живут. А вот это вторая высотка тоже. За этой тоже есть. И вот их несколько таких больших домов, где бедные американцы проживают. Ни потопов, ни прорывов, ни мусора на детской площадке, ни канализация нигде не течет. Как вы там выживаете в этой Америке?